Наши дома сдаются с предчистовой отделкой, которая называется White Box. Снаружи дом имеет завершенный фасад, а внутри все готово для косметического ремонта без необходимости проведения черновых работ. В стандартную комплектацию входят все коммуникации для комфортного проживания, инженерные системы, водоснабжение до точек, электричество до розеток, установлен теплый пол и электрический котел. Стены выровнены и готовы под покраску. На полу теплый водяной пол и полусухая стяжка, подходящая для укладки любого напольного покрытия. Электрика выполнена по высоким стандартам с использованием пожаробезопасного кабеля МЮМ. Приглашаем вас ознакомиться с концепцией White Box на нашей экскурсии.